Ford Focus 2, двигатель 1.6, эндоскопия, первый цилиндр. Сейчас глянем. В этом у тебя хреновенько все, да? Угу. Вот, я вижу, где масло жрет. Намыто вот оно. Ну, там ухона нету. Здесь тоже. Не, здесь у тебя уже раскоксовка не поможет. То есть хон должен быть вот такой, вот, видишь? Угу. Вот, у тебя здесь уже пожрато, вот оно все. А где намыто, а тут закидывают маслом, да? Угу. Ну, тебе его капиталить надо. Ну, колпачки сухие, видишь. Массосъемные. Как ты понял? Ну, клапана, видишь, сухие. Если колпачки текут, у тебя клапана мокрые были бы. Ну, сырые. А. Так, 4-й. И в первом компрессе хреновый, да? Только в первом. Угу. А здесь все нормально, да? Здесь нормально, походу. Ну, А, тоже, это видишь. тоже. Ну, хотя бы не намытый, видишь. У тебя гараж есть свой? Угу. Сейчас тебе прям последний шанс. Озвучим. Да не. Ну, задир. Угу. Но это еще не критичные задиры. Ну, уже хреновые. Я думаю, даже не стоит пробовать. Не, ну попробовать можно. Но стуков нет утром никаких. Такие тук-тук-тук-тук-тук. Утром нет, на горячую только. На горячую, да? Да. Так, серый. Можно прям помощнее. Можно помощнее взять, да. А, тут алюминий. Алюминиевый. Так, второй цилиндр. Сейчас посмотрим, что здесь. Ну, такой вот хон должен быть. Вот, Ну, вот я знаю, да. в идеале все. Так, а сколько, видишь, пробег? 273, что ли, уже. Вот тут хона нет уже. Угу. Ну, видишь, поршень тоже не намытый. Угу. То есть он мокренький, сыренький, но не намытый. Вот как в первом Ну у да, тебя я был. понял, прям чистый. В первом прям намытый, да. То есть там уже масло прям, так сказать, ручьем льется. Вот, тоже, видишь? Угу. Ну, нагар на поршнях не особо много, да, на Ну, клапанах? немного, но... Ну, это так не увидишь, пока не сделаешь Да. раскоксовку. Бывает, Там раскоксовку такие делаешь, шлепки там и вылетают. такие Так что куски сухари вылетают, да. То есть вроде бы клапана он у тебя как тоже ровный такой целые. в нагаре. Вот. А когда его подрывает, там прям хорошо видно. Так, и третий. То есть, ну, сейчас, если раскоксовку делать, попробовать, да? Угу. То есть, явно тут особо она не поможет, но, блин, попробовать, это дорого. То есть, ну, пускай будет 20-ка, допустим. А вот этой химоза ты это сам сделаешь, как бы, и как бы результат будет, но не такой, как через аппаратуру. Я уже собрался капиталить его. Не, лучше, Съезди, говорит, Коли. лучше, конечно, откапиталить. Тогда не деньги, Да, сразу да. делай, да и все. Если у тебя цель, так сказать, попробовать, ну, денег, я там понимаю, у всех ни у кого нету их, тогда есть смысл вот гранолом пройтись, ну, вручную как бы. Вот. Если есть деньги на капиталку, то лучше откапиталить. Так, ну и все.